Ух ты! Ох, тепло сразу стало. Да. Вот это я понимаю, жарит то, что надо. О, стихия огня. Смотри, стихия огня. Да. Ой, красота какая, пиздец. Мы, люди, мы можем управлять огнем. А пахнет-то как вкусно, как в бане. Вот так же мы с тобой, Лень, увидаем, как этот костерок. Так же выгораем, словно бенгальский огонь. Пшик, блядь, и все. Приехали, блядь. Белые тапочки. И 2 пятака на глазах. И прямиком на Хавань. Вот послал Ленку в магазин, блядь, принес. Нахуя ты Да Акбар? никаких Акбаров в нашем доме, блядь, Нахуя хуйня. ты его принес, блядь? Лень, А, закипело. давай это сливать. Блять, кто их штамповал? Ну это чисто так, побалдеть. Это так легко, дня. Мы в свое время такое варили. У-у-у. Мне больно нравится этот кадр. Я его сейчас съем пополам. Топор хуйня, не острый. Михаил Сисич опять испортил нам топор. Ну, а это я доем. Но мы сейчас «Ментовские войны» посмотрим. Блять, пряник утонул. Чефирный пряник. Серое золото. Да. Вот это вот на массу питания, понимаете? Масса-набор. У нас с Леней весь год массонабор. Даже вот чтоб под рукой было. О, как надо, видал? Халву я люблю, кстати, да. Правда, у нас, правда, проблема. Пузо растет, понимаешь? Именно. У меня еще диабет обнаружили, похоже. Я, конечно, считаю, что человек, когда полный, это идеально, потому что сфера – это идеальная фигура, понимаешь? Именно. Она самая. К ней нужно стремиться. Да, вот халва А этому мне крайне пряник способствует. Ну что себе? Давай по одной. Будем. Ну, все там будем. Ой. Ой. Не пейте эту хуйню, Акбар ебаный. Ой, да. Дубай мафон. Я люблю пряники, вот. Я тоже люблю пряники. Видишь, пузо отрастил, пипец. Пряники я люблю, конечно. Осуществили пенсионные фонды, соцтранспорт, за счет их Жирик, что ли? потому что у нас рабочих более-менее хоть защищен трудовым Да нет. Какая хуйня. Да ну нахуй, пиндосская музыка, мне не нравится. О! То, что нужно. И надолго запомнится Калининградцам. И Юрий Абрамович Башмет будет дирижировать авторской версии оперы Чайковского «Евгений Онегин», в которой принимают участие, в частности.